Всем привет, ребята! Сегодня мы будем делать бутерброд. Бутерброд — это горячий бутерброд, очень-очень вкусный. Мы его будем делать из чего? Из огурца, сыра и колбасы. Огурец, сырок и колбаска. Очень вкусный бутерброд, мы его очень сильно любим, невероятно вкусный. И для этого мы сейчас покажем, как мы его делаем. Мы отставляем хлебушек пока в сторону. И берем и режем огурчики, да? Давай, режь. Давай нож, бери. Раз. Не сильно. Много, да? Вот раз. И еще. Пальчик аккуратненько. Раз. Два. Все, есть. Так. Дальше мы берем хлебушек и выкладываем огурчики на хлебушек. Раз. Давай. 18 у нас огурцов получилось. А теперь Так, колбасонька. теперь мы режем колбаску. Давай, бери. Сделали, теперь вылаживаем полосочки на хлебушек. Только вылаживаем красиво, вот так вот в поперек. Вот. Теперь к сыру. Теперь остался один сыр у нас всего лишь. Да, хватит. Теперь вылаживаем сыр, да? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Вот. Какая у нас получилась красивая пирамидка, да? Да. И теперь все это мы будем солить. Да. Немножечко солим, чтобы у нас оно было вкусное. Посолил. Теперь это все закрываем вторым хлебом. И отправляем на гриль. У нас есть вот такой вот гриль. Мы его включаем. И ложим сюда Наш бутерброд. бутербродик. И после этого мы его закрываем. Закрываем и ждем. И ждем. Ждем. И вот прошло уже где-то 5 минут, и мы уже слышим какие-то звуки из гриля. К нам доносятся. Уже пахнет. И запах такой, ух ты, какой у нас красивый получился бутербродик. Мы выключаем гриль, берем и бутербродик аккуратненько снимаем. Хлоп. Все, такой у нас красивый бутербродик получился. Сейчас мы его разрежем, и вы увидите, какой он вкусный. Саш, тебе нравится бутербродик наш? Да, конечно. Очень красивый. Его получился. запах просто красивый. Просто супер. Вот. Очень красивый и очень-очень-очень вкусный. Всем приятного аппетита. До новых встреч. Всем пока. Пока-пока.